Сейчас, в период простудных заболеваний, следить за своим здоровьем наиболее важно. На первый взгляд безобидный кашель, к сожалению, может перерасти во что-то более тяжелое. ОРВИ – острая респираторная вирусная инфекция, которая поражает органы дыхания. Первостепенно это вирус, который передается воздушно-капельным путем и распространяется довольно быстро. Основные симптомы ОРВИ – повышение температуры тела до 37-38 градусов, повышенная утомляемость, слабость, выделение из носа. В свою очередь, при пневмонии, которая является осложнением ОРВИ, могут быть точно такие же симптомы или могут симптомы проявляться более грубо, а именно температура тела может увеличиваться до 40 градусов. Кашель может быть также сухим или влажным, но в момент кашля появляется боль более локально в каком-то определенном участке грудной клетки. Нет легких симптомов, нет простых болезней. Любое проявление заболевания – повод обратиться к врачу. Берегите себя.